Действительно, если мы посмотрим на статистику, которая существует в обществе, то становится очевидным, что подавляющее большинство преступлений, осуществляемых в обществе, осуществляется прежде всего мужчинами, а не женщинами. И более того, когда мы говорим о преступлениях, связанных с насилием, то этот процент или соотношение процента женских преступлений и мужских становится еще большим в сторону мужчин. При этом, если обычно осуществляется какое-то насилие со стороны женщин, то чаще всего оно носит вторичный характер. То есть, говоря иначе, как защита от того же самого насилия или невозможность выдерживать ту самую ситуацию, доведение человека до критической точки кипения, когда насилие является опять-таки способностью или возможностью сохранить в том числе свою жизнь или восстановить свои права, когда другой возможности нет. Если же мы говорим про мужское насилие, мужские преступления, то очень часто они связаны с тем, что общество фактически позволяет или дозволяет мужчинам осуществлять насилие как нечто вполне приемлемое и возможное. Если мы говорим о мужском насилии, о мужских преступлениях, то очень часто приходится говорить о том, что в обществе считается нормальным и естественным для мужчины не сдерживать свои агрессивные порывы, поскольку они для него являются отражением той самой его настоящей сущности. И, как говорят, если мужчина уклоняется от драки, то он не настоящий мужчина. Если мужчина проявляет свое агрессивное начало, он демонстрирует как раз свою силу, свою способность быть полноценным настоящим мужчиной. И неважно, по отношению к кому он проявляет это насилие. И с этой точки зрения вот эта вот разрешенность насилия по отношению к другим членам общества, неважно, кем они являются, женщинами и мужчинами, возможность реализовывать это прежде всего через физическое насилие становится предпосылкой для того, что для молодых людей это зачастую оказывается отправной точкой для построения своей идентичности. То есть чем больше я демонстрирую свое насилие, даже если это насилие является чем-то чуждым для меня, но для того, чтобы восприниматься нормативно со стороны сверстников, со стороны компании, это насилие имеет смысл демонстрировать. В мужской среде очень часто приходится говорить о том, что мужские союзы, мужские коллективы построены на принципах соревновательности. И поэтому то насилие, которое проявляется по отношению к другим членам этого союза, воспринимаются как нормальное, нормативное, и на которое, с одной стороны, нужно отвечать каким-то образом, а не уходить от него. Потому что как только человек в таком мужском союзе уклоняется от этого насилия, он тут же становится неким изгоем в глазах своих сверстников, в глазах окружения, потому что тогда он утрачивает свою мужскую сущность. И поэтому получается, что если ты выдерживаешь удар, то с тобой все хорошо. Если ты на него отвечаешь, то ты, по крайней мере, не становишься ниже и не становишься хуже. Как только ты от него уклонился, так, соответственно, ты утрачиваешь способность называться настоящим мужчиной. Когда мы говорим об отношениях, которые существуют в мужских союзах, то они прежде всего основаны на принципах соревновательности, лидерства, и тот мужчина, который занимает позицию лидера, главенствующую позицию, он ощущает себя настоящим и полноценным мужчиной. И если мы говорим о биологическом эквиваленте всего этого, то хорошо известно, что на фоне обеспечения или достижения лидирующих позиций, доминирующих властных позиций в мужском коллективе, у мужчины повышается уровень тестостерона, как следствие, а не как причина. Поэтому здесь можно опять-таки говорить о том, что самоощущение и определенная социальная позиция, они тесно связаны между собой. И они, как я уже сказал, построены на принципах соревнований и доминирования. Неважно по отношению к кому, в рамках того коллектива или того социума, той субкультуры, в котором находится данный конкретный человек. До настоящего времени существует мнение о том, что если бы у власти стояли не мужчины, а женщины, то и вся политика и устройство государства было бы другим. А в реальности мы понимаем, что те модели государства, которые существовали веками, они были построены на насилии, они были построены на стремлении подчинять как членов общества, как граждан, которые живут внутри страны, так и осуществлять агрессивные действия, иногда защитные действия по отношению к
тем, кто не входит в это сообщество, кто не входит в это государство. Безусловно, это скорее больше задачи властные, те задачи, которые ставит перед собой элита. Элита, которая настроена на подчинение и управление теми людьми, которые подчиняются. И, безусловно, единственным способом, единственной возможностью заставить других подчиняться является демонстрация вот этой самой брутальности, насилия, которая проявляется в самых разных формах. Но, безусловно, это устаревшая модель государства, которая не является обязательной в условиях существования, мирного существования общества, которая не декларирует необходимость осуществлять насилие, когда власть идет через другие институты, через другие механизмы, и тогда мы понимаем, что не говорить о какой-либо природе, мужской природе, которая лежит в основе вот этого насилия в виде обязательного существования армии, обязательного существования полиции, обязательного подавления начальникам своих подчиненных и так далее, является вовсе не обязательным. Одна из главных проблем, с которой приходится сталкиваться применительно к рискованному поведению, рискованному сексуальному поведению, асоциальному поведению и аддиктивному поведению, связано с тем, что, опять-таки, все эти показатели, все эти параметры, все эти явления так или иначе связываются прежде всего с мужчинами. И статистика это подтверждает. И здесь крайне важно понимать, что все перечисленное очень часто связано и с некой определенной возрастной группой. То, что характерно для подростков, то, что характерно для молодежи. И тут обнаруживается та очень важная проблема, которая связана с тем, что все эти проявления напрямую связаны с формированием или построением мужской идентичности так, как она понимается молодыми людьми. Поскольку нет каких-то четких и ясных критериев, или точнее говоря, критерий, которые существовали раньше. Ты должен быть настоящим воином, ты должен хорошо владеть мечом, или ты должен хорошо владеть дубиной, ты должен хорошо драться, и это как раз твоя основа для формирования мужской идентичности. Если в обществе это утрачено, если сейчас ни с кем драться не только не нужно, но и, собственно говоря, это оказывается противозаконным, то тогда возможность для реализации и удовлетворения мужской идентичности становится все меньше. И тогда обнаруживается, что проявления, какие-то экстремальные проявления, неважно в чем они будут проявляться, в виде асоциального поведения, в виде какого-то рискованного поведения, в виде каких-то аддиктивных действий, которые опять-таки позволяют снять те социальные запреты, которые говорят о том, что ты должен вести себя как порядочный гражданин, не проявляющий насилие. Здесь как раз ты получаешь возможность для того, чтобы все это проявлять. И поэтому, естественно, обнаруживается, что вот такие проявления становятся неким маркером моей взрослости, моей мужественности, моей силы, хотя на самом деле ее может быть и нет, и это всего-навсего эффекты того самого допинга, который может быть связан с алкоголем, с наркотиком или с чем-то другим.